Вот такая еще есть настоечка у нас. Корни, травы. Вот такая серьезная вообще. Это кашель, бронхит, любой кашель уходит и не возвращается. Могу лечить им аллергию и бронхит. 100% лечения. Бронхит, кашель. И сильно усиливает иммунитет. Иммунная система вообще. Тоже 50 грамм. Капать надо его. По 15 капель. Даже сначала надо по 10 начинать. 9-10 капель, потом 15. Вылечивает очень быстро. Кашель вообще, любой кашель, проходит там на 3-й, на 4-й день. Но принимать на 2-3 недельки. И все вылечивает навсегда. Проверено 100%, уже давно проверено. Вот такое у нас есть настоечки. Будьте, буду рад помочь вам.